Меня зовут Эдуард Насыров. Я кулинарный блогер, огородник и вегетарианец. Если вы думали, что овощи способны только на салат или максимум на рагу, то я вас удивлю. Существует тысячи рецептов постных блюд. Я расскажу все об овощах и фруктах, грибах и бобовых, пряностях и маслах. С чем сочетать и как готовить. Доброе утро! Сегодня я хочу поделиться с вами рецептом нежных и ароматных маффинов к завтраку. Это будет так вкусно, так ароматно, что я уверен, ваши дети будут в восторге. Вперед из песни. Начинаем с яиц. Нам нужно два яйца, которые мы должны будем взбить с сахаром. Нам на самом деле не нужно пышная пена, достаточно всего лишь перемешать. Теперь добавляем растительное масло опять же, от полустакана до двух третей. Как вы видите, мы используем растительное масло. Оно более полезное, оно не содержит холестерина. И на самом деле выпечка с ней получается более влажная и более приятная. Посмотрите, масса получается гладкая, что говорит нам, что мы достаточно хорошо потрудились. Приступаем к следующей фазе. Добавляем в нашу смесь сухие ингредиенты. Начнем с муки. Опять же, около двух третей стакана. Не бойтесь, что срач разведете, сказал я и тут же добавил грязи на кухне. Теперь мы добавляем овсяные хлопья и добавляем разрыхлитель. Тесто мы домешали. Приступаем к бананам. Банан це ягода, а бананове дерево це трава. До речі, одна із найвищих у світі. Висота рослин може сягати 12 метрів. Батьківщина бананів малайський архіпелаг. Там ці плоди подають як гарнір до омарів та молюсків. Банани дуже корисні, містять багато калію та вітаміну, В6, який покращує настрій. А ще маска для обличчя з банані та апельсину розрівняє зморшки та зробить шкіру пружною. Бананы нам нужно измельчить. Если у вас нету блендера, вы можете воспользоваться мелкой теркой. Тоже получится хорошо. Получилось отлично. Теперь нам осталось добавить бананы к нашему тесту. Видите, структура такая получается, как густая сметана. Это то, что нам нужно. Наше тесто почти готово. Осталось добавить яблоки. Яблоки я обсыпаю мукой. Это нужно для того, чтобы они не осели в тесте и были равномерно распределены по всем нашим кексикам. И теперь добавляем их в тесто. Аккуратно перемешиваем и можно наполнять формы. Удобно использовать бумажные вкладыши, которые позволяют легко вынимать наши кексы из формочек. Ничего не прилипает, все аккуратно и красиво формы наполняем на 2 трети объема, не больше, чтобы тесто не вывалилось из формы. Я смешал сахар и измельченный миндаль. И теперь этой смесью посыпаю наши заготовочки. Сахар во время готовки растворится, превратится в такую приятную хрустящую карамель. Ну а орехи добавят нам прекрасного орехового аромата. Отправляем нашу форму в предварительно разогретую духовку до 180 градусов минут на 25-30. Ну вот, наши утренние маффины готовы, нежные и ароматные. Накрывайте на стол, ставьте чайник и пусть ваше утро будет добрым. Приятного аппетита!